Вітаю вас! Натхнені сходом! Саме так сьогодні можна охарактеризувати людей, що поринули у світ країни, де сходить сонце, де у повітрі можна вловити тонку філософію життя. Шматочок незабутнього натхнення сьогодні представлено у Києві на виставці японського кімоно. Східними секретами майстерності з нами поділиться Віталій Цвітков, куратор виставки кімоно, три століття японської моди. Вітаю вас у студії. Здравствуйте. Невеличке зауваження. Ми перейдемо на російську мову. Я хочу вибачитись перед глядачами, оскільки пан Віталій є представник, житель громадянин Російської Федерації. Добре, Спасибо. добре утро. Добре утро. Как вам Київ? Как вам погода? Очень здорово. радует сонце, тому що зараз в Росії, в Петербурге, где я я работаю темно, паспортно як здесь вже вечером, там так круглосуточно, поэтому здесь радуешься фактически лету. Ви вже завтра. Уезжаете? Да, пора обратно. К сожалению, к сожалению. Но выставка останется здесь, чтобы радовать всех жителей Киева и до середины января она будет радовать красотой. Скажите, многие люди, живущие в Украине и в России, очень любят восточную культуру да. и фактически слишком преданы ею стали. В чем в чем секрет этого? Ну, я думаю, что здесь в первую очередь, конечно, играет большую роль это таинственность Азии. И многие знают, что Азия это что-то такое таинственное, необычное, красивое. И там красота, она не сразу, вот она вам красота, она, ее нужно умудриться увидеть, ее нужно за хвост буквально поймать, чтобы ощутить ее. Но и более того, Азия очень далеко от нас. Вот та же Япония, она на островах, к примеру. Есть такое выражение очень старое, нет пророка в своем отечестве. У нас есть свои ценности в России, в Украине, есть ценности общества, церкви ценности морали, человеческие ценности, И они в каждой стране одинаковые на самом деле, по-разному выражены только. И если на себе мы их не видим, то эти же ценности, которые ощущаем, мы видим на другом примере. И Ш поэтому радуемся. Что вы для себя нашли в этой культуре? Для себя? А, возможность опять же видеть вот эту а, необычную нотку красоты. Знаете, в Китае, не в Японии, а в Китае есть выражение «некрасивый человек красивого не увидит». И вот это выражение, когда красота в глазах смотрящего, когда ты смотришь и видишь красивое, то ты способен на это. А когда ты смотришь и видишь что-то некрасивое, то ты, значит, не способен видеть то, что на самом деле интересно. И вот эту идею, эту историю о том, что нужно уметь чувствовать окружающий мир, мы хотим передать во всех наших выставках, во всех наших проектах. И вот вы привезли выставку кимоно. Вот По-вашему, Кимоно – это традиционная одежда, которую стоит представлять, или, как мы сейчас заметили, особенно в Японии, это стало модным трендом, модной одеждой. Вот что по вашему – это традиционная одежда uh -huh. или модная? Само кимоно как явление – это, конечно, вещь очень необычная. С одной стороны, это одежда, которую носят люди ежедневно и на праздники, а с другой стороны, это огромное произведение искусства, знаете. «Километры искусства» — это про кимоно, в общем-то. Потому что 18 метров ткани, которая уходит на один предмет одежды, это вещь, над которой работали известные мастера, известные художники расписывали эту ткань. Все а, ручная работа. Все ручная работа, конечно. Нет, конечно, существуют кимоно простые, дешевые. Вот юката, например. Если вы японка, вам нужно выйти в магазин и выносите кимоно. отдельно себе дешевое хлопковое кимоно и пошли. Оно стоит там 2 доллара, например. Но mm -hmm. мы здесь на выставке показываем вещи уникальные, Редкие, когда, к примеру, вы великая княгиня, которая появляется всегда в свете, и все ее видят, вы законодатель моды. Вы заказываете для себя кимоно. И для вас даже ткань специально создают, то есть ткань не покупают, откуда именно для вас, потом ее расписывают, потом краят и шьют для вас кимоно. То есть сейчас это тоже присутствует в их культуре? Конечно, безусловно. Но сегодня это с одной стороны традиция, с другой стороны традиция жива, и мы можем приехать, допустим, в Киото или в Токио в двух японских столицах, попасть там в элитные кварталы, и люди живущие в этих кварталах ходят только в кимоно. Это почерк их статуса и социального, и финансового. Но mm -hmm. опять же, можно заметить такой момент, что олимпийские спортсмены и борцы СОМО, такие официальные лица, представляющие страну, обязаны всегда ходить в Кимоно. То есть, есть независимо от того, одежда. на соревнованиях они или конечно, нет, каждый это день их... жизни, Да. Ну, на тренировках, я думаю, они в специальных костюмах, конечно же. А вот смотрите, а вот в Украине и в России у нас ведь тоже есть традиционная одежда, специально, наша, под нас. Сможем ли мы когда-нибудь прийти к тому, что точно так же свободно мы, наша элита, будет ходить в национальных традиционных костюмах? Ну, пожалуй, здесь надо говорить о том, что русская культура, в общем-то, и украинская, потому что культуры вза взаимные, фактически одинаковые, они вместе всегда существовали. Похожие, они похоже, похожи. Они да. похожи. И а, получилось так, что они остались в прошлом. Если Азия и Япония, они продолжают жить в своих традициях, эти традиции остаются сегодня живыми, то нам здесь приходится их вытягивать из прошлого и снова восстанавливать, а не жить в них. И, по сути, если мы видим там, девушку в сарафане, либо юношу в ванки, то это выглядит странно. Многие даже стесняются в этом ходить. А, там, может быть, это аниматор или человек, mm -hmm. который как-то mm -hmm. себя особенно ярко позиционирует. И это не является естественным, к сожалению. Поэтому... А... Часто приходится заниматься культурами, которые остаются традиционными в своей естественной жизни. Мне интересно, как в России, но в Украине, вот, например, очень многие сейчас действительно стали да, одевать стали украинскую одежду. И более того, создается сучасный украинский одяг, который вот с элементами традиционной вышивки покроя, но уже э, более да, для да. современного вида. И многие стали ходить. Наблюдается ли такое в России? К сожалению, нет. Здесь я обратил внимание, что действительно современная одежда, дизайнерская, обычная сорочка, она может быть похожа на классическую рубашку, допустим, рубашку, которую носили три века назад. И это именно в Киеве очень хорошо заметно. А в России я нигде не мог обратить внимание на то, чтобы происходило именно это с российской одеждой, с классической. Но угу. здесь, опять же, необходимо... Игра, а, необходимо видеть то, что одежда аутентичная, одежда, которую носили в древней культуре, это ведь еще и очень дорогие предметы. Ну, к примеру, что мы знаем там кокошник, все знают о кокошнике, что это украшен такое? Драгоценностями. Это украшен драгоценностями предмет, который а, закрывает голову девушке. попробуйте вытянуться в кокошнике. Во-первых, попробуйте себе это позволить финансово с одной точки зрения. Да-да. А во-вторых, ведь это одежда праздничная. И если мы говорим об одежде, в принципе, то глупо ходить каждый день, а в нарядной одежде аутентичной, потому что она предназначена для праздника, к примеру. И опять же, необходимо понимать, ведь вы, к примеру, если три века назад в России юноша выйдет на улицу в красной рубашке, там, расшитой петухами, то его побьют за это, потому что красная одежда она только на один день в году, на один конкретный праздник. И mm -hmm. необходимо понимать такие детали культуры, которые всегда есть. Да, я с вами полностью согласна. Вот мы говорим сегодня о кимоно. Это действительно очень уникальная по своему одежда, и не каждый понимает форму, почему вот почему такой формы, почему такая ткань, почему такой цвет. И это это интересно. Вот, например, у кимоно сзади есть специальная, я даже не знаю, как это банд. Банд. Вот он для чего-то предназначен. Но на самом деле каждая деталь именно кимоно, она продумана технически. Японская культура такая вещь, что она с одной стороны очень разумна, очень необходимо с точки зрения каждого элемента. То есть каждый маленький шнурочек имеет свое техническое назначение. А с другой стороны, каждый из этих элементов, он является предметом эстетики, то есть очень красив он собой. Uh -huh. И вот этот бант, известный пояс Оби, а все женское кимоно фиксируется поясом Оби. Его длина почти 5 метров, а в некоторых uh -huh. случаях даже больше. Он очень широкий, он расписной. И два века назад Оби был технически необходимым. Он фиксировал кимоно, как пояс на теле. И сзади завязывался пышным бантом. На сегодняшний день это дань Традиции, эстетики, когда обе это только красивый предмет, потому что для кимоно существует uh -huh. много технических шнуров кашехима, И кто придет на выставку, там каждые выходные можно увидеть церемонию облачения в кимоно. И мы на девушку одеваем столетнее кимоно, уже век этому предмету. И все это завязываем, показываем. Как, как это долго выглядит. проходит церемония одевания девушки? У нас на выставке это проходит полчаса. Uh -huh. А в реальности девушка способна сама одеться в кимоно. Ну, самая быстрая в мире известная девушка кимоно одевает за 42 секунды. А мы деваем полчаса. Но оно ведь кажется, что его очень много. Конечно. Там пять есть... слоев одежды, в некоторых случаях три слоя поменьше. Много поясов, шнурков. А в чем вот смысл того, что несколько слоев одежды? Да что-то с собой символизирует? Ну, с одной стороны, это, конечно, богатство. Если вы можете позволить себе одеть несколько шелковых сорочек, угу. к примеру, то это уже почер того, Статус. что вы а, богаты, вы статусны, вы имеете на это право. Угу. А с другой стороны, но ну, любая же одежда многослойная, к примеру, на мне три вот слоя сейчас. То есть, начиная у белья, продолжая а нижней одеждой, угу. и дальше сорочка, дальше пиджак, брюки. И так вы одеваете несколько слоев на себя, выходите на улицу, вы оденете еще пальто или куртку и шар сверху. Вот они и слои. Главное не выглядеть, как капуста разодетая. Вот это очень важно. Но это правда. В Японии тоже есть зима, Конечно. тоже есть и лето. И, наверное, кимоно от этого делятся Меняется. на разные категории, на разные виды. Вот зимой, что сейчас очень актуально, как можно не замерзнуть в кимоно? Что для этого предназначено в одежде традиционной? О, ну, а, во-первых, вся японская жизнь, она ритуализирована. И можно говорить, конечно, о таких ритуалах, как чайные церемонии, для которой есть свое кимоно, поход в театр как ритуал. Но и на самом деле жест, шаг, каждый день жизни — это ритуал. И в Японии 12 сезонов — это не месяца, это сезоны по цветению того или иного растения. Угу. И в высшей аристократической моде сезонность прослеживается всегда. К примеру, если у вас на одежде, на кимоно. А слива, цветы uh -huh. сливы цветущие, то значит, что через неделю, две недели слива зацветет. Это февраль. Но если слива уже в полном цвету, а слива все еще у вас на кимоно, это неприлично, так нельзя ходить. То есть, если это растение цветет и у вас это растительная одежда, да. Да. Ну и зимняя одежда, если вы увидите, к примеру, платье невесты, uh -huh. которое может весить в самых лучших случаях 40 килограмм. Они же такие нежные, тоненькие то вам не девушки. Будет жарко. Да, это, это правда. Да. Ну Есть зимняя одежда, она подбита ватой, к примеру. Есть летняя одежда, это очень тонкие кимоно, полупрозрачные фактически. Тонкий шелк, наверное, хоть это бумажная ткань. А как же ноги? Ноги у них же тоже... Ноги тоже всегда не, в тепле. Ноги всегда в тепле. А знаете, классический японский носок, его называют таби, а, с разрезанным пальцем, такие Это не носки на самом деле, это обувь. Это обувь для того, чтобы ходить в помещении, у них очень плотная подошва. Есть обувь, для которая предназначена для улицы. А высокие гетто, вот такие платформы, например, грязно на улице, вы обули, обули высокой обувь и пошли. По грязи вы ногами. Мне кажется, не Это ходите. очень неудобно. Ну, нужно Это учиться. нужно, это, наверное, искусство, научиться ходить действительно в костюме кимоно. Безусловно. Но если вы живете в этой культуре, то для вас это не представляет сложности. Если человек, который всю жизнь ходил, например, пол. Полностью обнаженным, mm -hmm. одеть в джинсы и майку. Да, то ему тоже, тоже будет нужно неудобно. научиться, я с вами Конечно, согласна. но нам с вами в этом удобно и но комфортно. Но это прекрасная культура. Спасибо вам большое, что вы привезли и показали ее киевлянам. Мне бы хотелось пожелать вам дальше успехов. Надеюсь, что вы еще раз будете у нас в студии с новой выставкой, Спасибо. с новыми произведениями искусства. Утренние пожелания нашим телезрителям, традиционные традиционное утреннее, утреннее пожелание. Да. Это же мне не предупредили. А вы от души, от себя. Я думаю, что я хочу пожелать радоваться вот этому замечательному городу и погоде вот такому банальному и простому, что есть вокруг, потому что в реальности по японской традиции, когда в году у вас 300 землетрясений и 50 ураганов, каждый день ты способен видеть красоту, которая тебя окружает в самых простых вещах. Это очень тонкое замечание. Японці удивительні люди, це факт. Спасибо вам Спасибо большое. Вам. Дякую вам, телеглядачі, що залишалися разом із нами. Я хочу побажати вам гарного дня, хочу побажати, щоб ви так само відчували всі тонкощі буденності і розуміли, що це, це є чудовим, наш кожен день є прекрасним. А ми продовжуємо крокувати нашим ранковим ефіром. Не перемикайтесь!